17 липня телеканал Жовта річка оперативна нарада у виконкомі. На початку міський голова нагадав усім керівникам комунальних підприємств, що в нашому місті діє система електронних закупівель Прозоро діє вона не тільки для бюджетних організацій, але й для комунальних підприємств. Також Володимир Абрамов наголосив на тому, що комунальні підприємства є власністю людей, які проживають у місті. Керівники цих установ зобов'язані виконувати рішення депутатів, яких обрали жовтово. Обращаю внимание, что первое решение сессии, которое далось депутатам тяжело, помним, кто голосовал против, кто воздерживался, помним, кто голосовал за, было принято 9 декабря 2015 года. После этого были изменения. До этого времени два директора предприятия успели получить выговоры за то, что они не осуществляли часть закупок через систему прозора. Некоторые директора коммунальных предприятий считают, что если деньги не бюджетные, то можно осуществлять закупки без системы прозора. Но наступило время объявлять новые договора. Напоминаю, этот порядок применяется для закупок товаров, работу услуг, которые осуществляются за средства бюджета города «Желтые воды». Государственных и областных субвенций дальше. И средства коммунальных предприятий при условии, что стоимость этих товаров работы и услуг составляет не менее 3000 гривен. У меня будут вопросы к руководителю предприятия чисто место, потому что закупку, которую они шляли, это единственная закупка, шляла через систему прозора, потому что это были бюджетные закупки. Руководительство предприятия считает, что раз не бюджетные средства, поэтому можно тратить, как я хочу. И еще раз повторяюсь, у нас система прозора в городе действует для закупок не только за бюджетные средства, но и за средства коммунальных предприятий, собственность города. Собственность города. И поэтому не как вы хотите закупить, а все-таки подчиняйтесь общим правилам. 90% наших расходов это стоимость топлива, э, с тех закупок, которые мы делаем, которые делаются в одной организации, с которой было проведено прозора. Э, все остальные закупки делаются в аварийном порядке, э, по договоренности. Берем без денег запасные части и когда у нас появляется финансовую возможность, мы делаем туда оплату. У меня есть информация, что некоторые предприятия, которые показывают, что закупают через прозор, на самом деле не все закупки этого предприятия шляются в систему прозора. В этой связи просьба. На оперативно, до следующего оперативного совещания, желательно на пятницу, все руководители коммунальных предприятий, пожалуйста, предоставьте реестр договоров на товары, работы и услуги. Реестр договоров по первому полугодию 2017 года, который действует. На сьогодні була проведена оцінка економії. По першому півріччю сума заощаджених коштів по програмі Прозоро складає більше ніж 3 мільйона гривень. Економію оцінює сама площадка «Прозоро». Не ми вважаємо це вони вважають. Всі претензії, якщо неправильно вважали, к ним приділяйте. На сьогоднішній момент приблизно 3 мільйони по полігоді з економічної средств. Це закупки комунальних підприємств. и наших бюджетных организаций учреждений города Желтые Воды. Без учета, кстати, закупок областного предприятия Желтоводский водоканал. Желтоводский водоканал является предприятием областного подчинения. Тем не менее, это предприятие является собственностью территориальной громады, Русской области, в том числе и города Желтой воды. Вот к тем 3 миллионам экономии, которые я назвал, надо прибавить экономию закупок по предприятию Желтоводский водоканал, которая по оценкам составила 383 274 гривны. То есть еще надо прибавить к 3 миллионам примерно 380 тысяч. Вот такая экономия по полугодию, по причине использования... закупок в системі Прозоро. Представник водоканалу повідомив, що якісні показники води змінилися в кращу сторону. На сьогодні відбувся е, повний обмін чаші водохранилища і у нас зараз е, фактично в наших домах присутствує Дніпровська вода вже. Е, произошли изменения по некоторым качественным показателям. Это е, PH в сторону уменьшения с 8,6 на 7,35 снизился. до 5,5 мг эквивалент на дециметр кубический жесткость упала у нас. Ну и по некоторым показаниям, это как сухой остаток по сульфатам и хлоридам, в сторону уменьшения произошел качественный показатель. Але на жаль, це не вплинуло на якість води в крані. Володимир Абрамов сьогодні також продемонстрував воду на виході з трьох різних районів міста. Це у нас Хмельницького, Хагарина 10, Первомайська 30. На цю сесію ми запускаємо програму, яку прийняли моніторингу пітьової води в місті Жовтої води. Якщо у нас такое буде, то это ж проблема у нас стоїть у безпеці екологічної. Місті. Ну я хотів би сказати. наступне – Вы не забывайте о том, что если мы предоставляем услуги надлежащего качества, то мы эти услуги либо вообще не оплачиваем, либо тариф тогда надо снижать. Тысяч. Вы как-то все-таки обсудите, потому что есть проблема, люди за что платят. Они, ну, они, если в трубах вода некачественная, то в принципе эта проблема ну, не, не совсем, мягко скажем, их. Потому что если вода подходит к дому такого качества по вашим трубам, тогда либо с трубами решайте, либо снижаем тариф. Такой вариант. Потому что платить за воду такую и воду, воду чистую, одну и ту же сумму, наверное, неправильно. Кроме того, тариф у нас же в городе не самый маленький, вы знаете. Вот. Поэтому, Сергей Ильич, подумайте, либо тариф тогда для таких людей временно хотя бы снижайте, потому что ну, платить за такую воду почти 30 гривен, наверное, это неправильно. Тем более в разных условиях находятся. Люди, которые получают более-менее чистую воду, 30 платят, и те, которые такую воду получают, 30 платят. Ну, наверное, неправильно по качественным показателям присутствует срыв пленки ржавый. Мы промыли 14,6 километра водопроводных разводящих сетей города. Ну, по жалобам еще на этой неделе мы с сегодняшнего дня будем промывать и стараться довести так сказать, внутреннюю разводящую сеть к нормальным питьевым качествам. І на розглянемо питання, яке обговорювалось неодноразово. Це питання підтоплення по вулиці Першотравневої та Ульянова. До сих пір однозначно не було визначено, звідки береться вода у погрібах та колодязях. Водоканал стверджував, що це ґрунтові води, рівень яких зростає при таненні снігу та дощах. От, ну і по Піромайська ж вода не тече все таки. Мені тут розказували про ґрунтові води. Ну от ми дождались дождей, дощі йшли. А грунтовых вот нету. Поэтому, мне кажется, есть проблема у нас с сетями. Это, естественно, да, проблема, это, ну, я понимаю, ваше предприятие. По вопросу подтопления. Да, у нас работает комиссия депутатская, но я хочу сказать одному. Значит, сейчас в районе улицы Первомайской от Переукавышного или Ульянова заменен полностью водовод который идет по улице Пермонавской и уложен полиэтиленовый. Эти... Но есть там проблема водоканала в том, что он поставляет туда питьевую воду. Там проблема совсем, Владимир Васильевич, не в этом. Проблема есть три вещи там. Это отсутствие централизованного водоотведения. Э -э люди пользуются там, естественно, грязными ямами. Если... Получается, житель с улицы Пролетарской 10 раз нажал на кнопочку унитаза. Понятное дело, что эта вода путем, так сказать, внутреннего движения по земле, грунтовым воду, спустится вниз к улице Маяковского. Это раз. Во-вторых, там отсутствует полностью система ливни отвода данной территории и естественно процент э, попадания грунтовой воды, то есть осадка в виде дождевых вод в почву, естественно, поднимает тоже уровень грунтовых вод. Ну и третье э, в районе улицы Маяковского и э, это спуск стадиона вообще забита водоотливного канала. Вот три проблемы. То есть без устройства централизованной системы водоотведения, без ливневой канализации линии отвода и устройства дренажной системы в данном районе понизить уровень грунтовых вод невозможно.